Привет всем из Оклахома Сити. Трошки ведь расскажу. Я нахожусь в город Оклахома Сити, штат Оклахома. Было принято такое решение, что я останусь в этом мотеле на 4 дня. А Стивен за это время отвезет вещи к пункту назначения. Ну, тут вот то на новую хату. Машину он свою оставил в легкову здесь. И потом самолетом он сюда возвращается. И мы едем уже медленно с Денчиком до новой хаты. Потому что сердце у собаки больное. Он не выдерживает вот этой длинной, длинного пути в машине. Нахождение в машине. погане, язик становиться фіолетовий, він хекає, падає в обморок. Вот А машину нужно сдать в пятницу. Ну, она же арендованная, трак большой, нужно сдать в пятницу. Поэтому ну, вот так мы приняли такое решение, что Стивен это поедет, все сделает, в пятницу сдаст этот трак. и потом мы медленно, медленно будем ехать. Мы, как Лахома Сити, это еще полпути. Мы проехали полпути, еще половина дороги. Я казала, что за 4 дня. Нет, не за 4 дня. Вся дорога в нас займет уже неделя. Уже неделя. Ну, недели Дві, ну може менше, днів 10. Вся дорога займе 10 днів. Просто розказую, бо знаю, що питання будуть. Зараз тут у нас жарка. Ну, Где-то около 30, але все одно це не та жара, що Лас-Вігас. А, цей пасанчик. Доденчика денчика не та же рашалась лас ягас. Ми показу з Денчиком були то это. Ну він відкликав, віддохнув і ну, набрався сил. І я теж, бо я теж була заморена. Я була страшно заморена. І ви знаєте, я чувствую сміну ну, поясо з час, часових поясів. У мене трохи була маленька така вот акліматизація. дня два очень чувствуется что вы хочет и а старая женщина но дело в том, что если ты едешь вперед ну вот если ты едешь на запад это для меня вперед ну вперед, вперед то ты меньше чувствуешь ну вот это вот смену пояса я когда прилетела в Лас-Вегас с Польши я вообще не чувствовала, у меня не было акклиматизации, я себя чувствовала прекрасно, но когда ты двигаешься с запада на восток, вот эта херня происходит, вот эта вот тошнота, ну плохо себя чувствуешь, вот это акклиматизация. Сейчас все более-менее, я уже, видите, покупалась, в виде спалась и более-менее себя хорошо чувствую такое состояние спать хочется. Ну, я просто спала, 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 и днем и ночью спала. Стресс был очень ужасный. Я думала, Денчик помрет. Я думала, он не выдержит. Он был в очень хреновом состоянии. В очень хреновом. Ну, это ж в там этом... Эта врачиха дала нам два лекарства, две медицины, одно как бы седативное успокаивает. Вот это оно дало ему шуин, короче, это пристав хекать в машине и более-менее, и даже спать и... начал в машине что с ним более-менее хорошо стало ехать вот это седативное. и второе какой-то стероид который помогает тут вот именно сердцу хоть якось там короче работать забыла название у меня есть и таблетки много Балаков, да? у меня есть и таблетки я их планирую дальше в дороге использовать чтобы добраться до до пункта назначения <свят> <свят> до новой хаты и и дальше все уже никаких передвижений денчику больше нельзя двигаться просто собаку в был в был и вот эти переезды вот это польша э, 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 из украины в, в польшу вот эти электрички человек, вот эти поезда в польше потом самолеты вот эти и Но мені кажется, більше всього дала вот вот, жара Лас-Вегаса. Зіграла. Ось вот ця жара Лас-Вегаса його И І вот эти передвижения. Все, собачка тепер він тепер, як знаєте, як інвалід. Він тепер не мав у нього желания ходити на большие расстояния. Тепер він так вийшли, вот, посиділи, він попився в покакав додому. Ну, в номер. там чуть-чуть начав переживать, какое из там чуть-чуть, чуть-чуть, там он заигрался, <свистит> и все, начинается сердечный кашель. Ну, понятно, что... Ну, вы поняли, короче, ну, хочу даже произносить. Сколько, сколько Бог даст, столько даст. б головне довести його додому. Там вже я п'ю його это. Бережная і економна б. Это птица руса. Не похоже, да, що це птица, це птиця така. То, Тут дівчата і хлопці, розказала вам. Предстоїть ще еще полпути нам. Еще полпути. И дальше покажу уже новую месяц. Хотя мне Стивен уже показал, мне уже нравится. Ну он на видео снял, показал. Мне уже нравится. То, что хотела. Ну что ты нервничаешь? Все, питаем.